Это изготовление началось вчера, отправка пойдет 29 августа. Извиняюсь, где она приходит. Да, 28. Поставка сюда до 10 сентября. Начался ремонт, так скажем, левой части Чумбаровки, северной ее части. Взрыхлили, распахали, на всю страну опять прославились этими апокалиптическими видами. Надо ли было всю ее вспахивать, потом на неделю вот этот вот развал оставлять и сейчас что-то ни шатка, ни валка продолжать? Ну, Илья Викторович, во-первых, проект выбран, да, соответственно, подлежит реализации. Первый момент. Второй момент. Сегодня задача подрядчика выполнить сроки. Срок у нас завершения работ 30 сентября. Вот. Сегодня администрация города полностью контролирует даже вплоть до момента отгрузки плитки для этой территории с завода-изготовителя. Ну, потому что мы прекрасно понимаем, и спасибо, кстати, журналистам, потому что постоянный контроль этой территории, всю ее значимость для города. Вот. И сегодня вот те несколько дней отставания от сроков, это уже серьезная проблема, и хорошо, что мы сегодня об этом с подрядчиком поговорим. Ну а то, что всю вспахали, соответственно, здесь еще до укладки плитки, там достаточно серьезный объем работ по подготовке территории. Это должно быть уложено и геополотно, выполнены отсыпки. Соответственно, у нас должна быть эта территория без волн, без разбитых плиток и так далее. Вот все равно вопрос, формально-то да, все правильно. Но вот если бы такими темпами строился Московский Кремль, то, наверное, его еще до сих пор бы строили. А если бы Бурдж-Халифу возводили такими темпами, то, наверное, там еще только на уровне 10-го этажа бы было. Темпы никак нельзя ускорить, ведь все-таки этот самый центр города. Вот сейчас с подрядчиками на эту тему и поговорим. Вот мы считаем, что все работы должны быть завершены в соответствии с контрактом. Вот 30 сентября. Если получится сдвинуть сроки влево, отлично. Отлично. Но при этом с соблюдением всех требований по качеству. На Чумбаровке, еще в центре ее, стоит непритязательный весьма объект, уже стоит уже по одним данным 27 лет, по другим 15. Лично я уже 15 лет наблюдаю это. Часовня около универмага. Вам самому нравится вот это безобразие? Нет, абсолютно нет. Поэтому сегодня даны указания нашим коллегам по строительству, чтобы проверили законность всего того, что находится вот на этой территории. Начиная от забора, на котором уже лет 15, то и 20 висит всяческая реклама, и заканчивая, собственно говоря, законностью возведения самого объекта. Ну вот этот забор, он ведь, как рекламная конструкция, он ведь в любой момент может свалиться. В городе вы наводите порядок с рекламной конструкцией. Поэтому уже предписание выдано о его демонтаже. И насколько я знаю, до 15 сентября этот забор должен быть убран вместе со всеми рекламными конструкциями. А с часовней что делать? А вот по часовне будем разбираться, потому что первый доклад, который у меня лежал на столе, о том, что в свое время земельный участок выделялся не под строительство часовни, вот, а под некий магазин, торгующий сувенирами. Сегодня построено, в первом приближении не соответствует тому назначению, под которое выделялся земельный участок. Поэтому продолжим, и я не исключаю, что в конечном итоге мы с собственником участка окажемся в суде. Достаточно много мнений от горожан поступает, что не самый актуальный объект выбрали для реконструкции именно на это лето. Ну, здесь дело не в том, что он самый актуальный, не самый актуальный. Это действительно лицо города. И вот тот участок, который от Карла Липкнехта до Поморской делается, он делался первым. Прошло уже более 10 лет после выполнения этих работ. И, соответственно, мы с вами видим, насколько выносилась плитка, как пошла волна. И я еще разговаривал со специалистами, которые говорят, что это свойство территории, когда там примерно на 10 миллиметров в год зачастую идут просадки. Соответственно, нужно было просто провести вот такие восстановительные работы, заменить выносившуюся уже плитку. Ну и очень хорошая идея, что эта плитка пошла не просто куда-то там в отвалы, а начинает монтироваться в социальных учреждениях. То есть там, где у нас тоже, к сожалению, отсутствуют подходы и проходы нормально.